Ребята, мне пришлось чехол на телефон одеть, потому что ветруган. Ну, вроде перестала капать. Ой, какой кошмар. Ветер и будет задувать, я боюсь, что не услышать можно. Знаешь, микрофон, глянь, что творится. Глянь, ветруганище страшный. Сходила на бассейн, поплавала. Но секьюрити еще сидят. Парочка еще решает, наверное, они еще думают, уходить или оставаться. Да ну куда оставаться? Хотя я бы такая, чтобы спуститься. Мне как-то стрёмно. А вдруг ливень пойдет? А вдруг град как рухнет? Может, оно все пройдет, а? Ой! Глянь, куски какие. Это вот с той вот недостройки. Там, по-моему, стройка идет вот здесь. Я прям видела, как срывала это крыши. Глянь, нанесло крыш сюда. Кусочков. Гольфисты чухнули с перепугу. Ой, боже. Что это? Ой, мои очки упали. Мои очки упали. Кошмар. Вот это да. Ой, что же у меня дома там творится? Приехала к Женьке, а свой дом-то бросила. Ой, бедные мои растишки, потрепает их сегодня. Глянь, лохмотья летают. Ой, кошмар. Ой, глянь, глянь, что творится. Ой, боже, что это? Рубашка полетела. Ой, кошмар. Это у кого-то с балкона. Представляете? Вот так. Ушел на работу. Оставил свою ландри. И все. Тут ветер поднялся. Песчаная буря налетела и все снесло. Ой, оно, по-моему, еще не прекращается. Смотри, что делается. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. С пустыни гонит. С пустыни. Фу. И маски нет. Ну, чтоб лицо закрыть. Фу. Ой-ой-ой. Глянь, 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 что делается. Глянь. Ой. Фу. Так, что тут? Ну, секьюрити еще сидят. Но все в надежде, что это все скоро закончится. Блин. Блин. Фу. Ой, ужас какой. Глянь, что делается. Ой. И ветер какой. Это что у меня сегодня? Накрылся у меня бассейн и накрылся у меня супермаркет, что ли? Ой. По-моему, да. Фу. Лохмотья летают. Все летает. Все стучит, грохочет. Стрёмненько. Ой. Очень стрёмненько. Может, в хатку зайти на время, а? Фу. Дышать невозможно. Ой, смотри, что с температура как скаканула. Было 38,7, да? Глянь-ка, 36,5. Влажность 35. Уф. Ну, там огонек какой-то красный. Что-то. Хоть бы не пожар какой-то. Знаете, с такой погодкой. Что-то красное горит, не вижу. Вот там, где-то вдалеке. Может, машина просто. Фу, нет. Пошла я вовнутрь, посижу немножко. Пережду, как говорится, непогоду. Ну все, ребята, накрылся мой бассейн. Глянь, ветруган какой. Но пока еще дождя не вижу. Ни дождя, ни града. Я так боюсь град. Хоть бы не пошел. Я не знаю почему, но у меня такой страх перед градом, грозой, молнией, громом. Ох, я боюсь. У меня бабушка была
Царство небесное ей, баба Валя. Это мама моего папы. Вот она как боялась грозы. Боже, как только начиналось это, она закрывалась в кладовку. Вот я ее помню, она уже взрослая была. Ну, прям старенькая. Она в кладовку уходила, представляете? В кладовку уходила, садилась там или на стульчик, или на корточки. И просто тряслась. Вот такая реакция. Не знаю почему, хотя, как говорится, и войну прошла, да, но она маленькая была. Ну, как маленькая, хо-хо, маленькая девчонка была. Лет 12, наверное, ей было. Вот. А может быть, после этого как раз у нее и вот пошло на это. Вот так она боялась. Я, конечно, не до такой степени, но все же неприятно. Не хочется. Нет, ну так вроде бы немного легче, да, стало. Провиднелось немножко. Ну да. В принципе, у меня еще время есть. Бассейн закрывается, по-моему, в 11 или 12 часов ночи. Так что у меня есть время еще. Сейчас сколько? 3:30. Буду ждать. Буду ждать. Да вроде уже и небо видно. Глянь, как трепает. Бедные растюхи. Рыбы, вы как? Люди говорят, при землетрясении или какой-нибудь чуме, или ну, такой катастрофе, да, рыбы и животные, они как бы они прям чувствуют это дело и начинают себя вести неадекватно, но ничего такого я за ними не вижу. Как плавали, так и плавают. Вы кушать хотите? Голодай! Глянь, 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 глянь. Голодай! Жрать хотите? Вас накормить с перепугу? Глянь, глянь, глянь. Прям ручные рыбки. Голодай. А где креветочки делись? Такие красивые креветки были. Куда они делись, интересно? Ой, какие вы красивые. Ой, какие вы красивые. Действительно ручные. Видать, ветер утихомирился. Смотри, кто ко мне прилетел. На водопой. Они всегда парочкой летают. Всегда парочками. Как грачи. Ой, крикливые. Как цыганва. Ничего против, конечно, не имею. Я тоже к ним отношусь этнически. Такое выражение просто, да. Крикливые такие. Ой. Взбудораженные. Но у нас, по-моему, немного развеялось все-таки. Немножко, не совсем, но жду, сижу, жду, когда это все закончится, да спущусь в бассейн. Глянь, сидят и ждут, и смотрят, какую бы пакость сотворить. Они этот бедный бонзай замучили просто. Они его не едят, они просто вот срезают своим клювом острым листочки и выбрасывают. Вот такие вот пакостные, самая пакостная птица.